Мы сегодня делаем комнату. Начинаем, вернее, делать комнату вот в таком кирпичном доме многоэтажном. Сейчас заносим инструмент и переходим в комнату. Вот она комната, кирпички. Еще раз повторюсь, стяжку уже заказчик начал снимать. Она вся отошла. Здесь основание керамзит. И вот такая вот полусухая какая-то стяжка, которая вся потрескалась. Сейчас мы ее полностью демонтируем и будем уже наливать наливным полом форма 31. Будем прокладывать демпферную ленту. И сейчас демонтируем вот эту дверь, снимем просто, чтобы ее не запачкать и не убить. Здесь будет чисто такой косметический ремонт. Немного выравниваем стены, делаем фальш стену из гипсокартона и удлиняем откосы. То есть прячем вот эту вот всю систему и вешаем экран. Леха злодей просто. Я такой. Да вообще. Ладно, приступаем. Демонтировали стяжку. Сейчас грунтуем. Вот так вот монтуем. Грунт обычный. Да, грунт. Наливаем. Сейчас пойдем на улицу, посидим, потом проведем демпферную ленту, прикрепим. Вот такая вот демпферная лента. Так, демпферную ленту будем крепить на пену. Сейчас напенили, пена начнет схватываться, клейка будет, и мы просто ее к ней прижимаем и все. В принципе, как и клеим гипсокартон. Вкладывается вот таким, вот этой стороной. Вот так. Вот делаем. Вот так мы прижимаем. Оп. Фиксируем. Так все держится. Чин-чинарем. Главное не затягивайте, чтобы пена не застыла, а была клейкой. Вот и все. Проклеили. Комната здесь 10 квадратов примерно. И слой будем наливать где-то 4, около 5 сантиметров. И я вам скажу, сколько потом мешков у нас ушло. Короче, работенка у нас сегодня из легких будет. Так, залили наливной пол. У нас вышло 30 мешков по 25 килограмм. И плюс вода. Почти тонну мы налили сюда. Вот, вышло у нас прям ровень с порожком. Приехали. Так, прошло 3 дня. Пол, в принципе, встал, но еще влажноват. Сейчас мы счищаем верхнюю пыль, которая отдалась с водой, потому что слой большой. С помощью шпателей и правил счищаем и потом сразу загрунтуем все. Демпферную ленту. Сейчас грунтуем все полностью. Вместе стены и пол тоже загрунтуем. Здесь будет фальш-стену. Сейчас будем выстраивать. И подоконник не удалось спасти. Пришлось все демонтировать вместе с откосами. Теперь здесь будет чуть побольше подоконник, потому что у нас не умещалась фальш-стена. И теперь выводим стену по красоте. Сделали фальш-стену. Все возвели, все закрепили. Сейчас вот сюда еще одну перемычку сделаем. И вот экран. Все сразу разметили. Экран у нас уже есть. Сейчас приступаем к обшивке гипсокартоном. Так, закончили делать фальш-стенку. Зашили все. Сейчас будем замазывать саморезы, армировать и втягивать углы, проходить пробелы стены, готовить их под шпаклевку. Заказчик купил вот такую волну Аквалит. Это волна, которая используется в санузлах, в мокрых помещениях. Но мы будем использовать ее здесь.
прошли стены. Вол мы подтянули углы, подтянули под плинтуса, сделали фальш-стену, заармировали. И, в принципе, у нас что, шпаклевка остается. Будем заказывать потолок натяжной, матовый. И здесь будет ниша. Нишу тоже пройдемся потом шпаклевкой. Откосы и сэндвичи будут. И подоконник новый чуть длиннее. Прибыли на объект сегодня. Все у нас высохло, просохло. Будем шпаклевать. Уже шпаклевка финишная. У нас жара где-то уже 35 на улице. Здесь пока что тенек. Вот, сегодня отшпаклюем. Установим сюда тройную розетку. Сюда новый стакан поставим один под включатель. Переносить не будем, оставить все на том же месте. Грунтуем стены и пол еще раз. По несколько раз у нас будет грунтовано. Очень плохой валик, постоянно хочет сползти. Танцор, слышал, походу? Плохого танцора? Да, всегда валик мешает. Нет, это плохой валик. Танцор хороший. У нас будет сегодня грунтовано 3 раза. Закончили шпаклевать. Сейчас засверлимся, потому что был сон час, когда мы приехали. И чтобы не шуметь, мы отшпаклевали. Сейчас засверлимся и также все обработаем, все будет нормально. А я сейчас приступаю к установке подоконника и установил подоконник. И смотрите, кто будет, если делать вот такую стену, то обязательно отталкивайтесь не от стен, расстояние выравнивайте, а от откосов, от окна. То есть расстояние должно быть везде ровное, чтобы подоконник потом смотрелся ровный, и также откосы. Просто один человек у меня знакомый чуть-чуть не сделал от стен. Хотел выровнять расстояние между стен, и у него получилось, что один откос был 41, а другой 46. То есть диагонали у старых построек очень хромают, поэтому всегда такие фальш-стены отталкивайтесь от окна. Да, Леха в этот трагический момент делает подрозетники. Хотели на это место поставить. Ого, какой он прям влажный. Стена здесь полностью из гипсовой плиты или гипсовые блоки здесь. Впитала влагу и прям очень влажный. Получается, здесь еще в другую комнату выходит розетка. У нас не помещается стакан. Мы переносим его чуть дальше. И здесь просто замазываем. Сверлится все это без удара, легко, коронкой, потому что это гипсовая стена. Опа. Леха все сломал. Делаю откосы сэндвич панелей. Ставим откос, клею на пену. Никаких стартовых здесь. Примыкание идет к пластику. Сверху отрезаем вот меньше на сантиметр, чтобы сверху легла сэндвич панель другая. И с этой стороны все то же самое ставлю. Примыкание тоже так же. Клею на пену. Потом вот это лишнее обрежу по месту. И сейчас заводим верхнюю часть. Просто отрезаем по размеру ровно. Откосы я закончил. Леха замуровал розетки. Все очень красиво. Все привлекательно выглядит у нас. Вот. Евроремонт. Завтра с утра приедет Миша, натянет потолки у нас. И мы поклеим обои. Может, все успеем. Нам там плинтуса надо еще клеить. Здесь будет багет. Не вставка, а багет.